с вами канал Мистер Картофа, и мы играем в Don't Strafe Shipwrecked. Это здорово. Я тут бегаю, собираю ресы и, естественно, еду. Без еды никуда. И проблема номер один — я не могу найти камни. Не могу. Просто. Так. Смотрим. Что я здесь обнаружил. Это пока что весь остров. Вот. Это все. Ладно, попробуем. О, стоп. Я, кажется, нашел. Камешек. Флинт. Ура, первый камешек. Это ведь то, что нужно. О, инструменты. Я могу сделать топор. Ура. Так. Я видел где-то дерево, на котором были кокосы. О, вот. Так, бей. Ура. Так, быстро все собирай. Да. Ура. Так. О, семена еще. Так, ищем ресы дальше. Ресы — это очень нужная вещь. Оп, стоп. Нужно собрать кустики. О, кокос. Ладно. Так. Нужно нарубить дерево. Пальма, настал твой черед. Твой час. Твой черед, блин. Стоп. No. Кьюб. Так. Сколько? 2 травы. Нужно бежать, собирать траву. Потому что факел у меня скоро кончится. А если ночью у меня кончится факел, мне хана. Так. О, campfire. Ура. Сделали. Где он? Так, я его сделал или нет? Place. Во. Так. А почему сюда не... А, вот сюда можно. Так. Вот есть костерок. Уху. Так. Ой, ты куда побежал? Так. Нужно чего-нибудь подбрасывать в костер. Кто там пробежал? Так, посмотрим. О! Так. Огонь стал чуть-чуть ярче. Чуть-чуть убью. Так. Берем. Так. И... Я могу это? Ладно, пойдем сюда, пока к костру. Хотя нет, я должен пособирать травы. Так. Нет. Так, быстро к костру. Нет, костер, не гасни. Нет. Я могу это... О, я могу это подкладывать. Чё? Я должен пережить первую ночь хотя бы. О, у меня же есть палочки.
Так, все, наверное, переживем. Ну все, уже скоро начнет расцветать. Ура! Игра, не зависай. Вот, правильно. Так, возьмем топор и будем снова рубить деревья. Так, это, конечно, я понимаю, очень увлекательное занятие, но вы недостойны смотреть на это. О, собираем. Все, собрал. И нужно набрать как можно больше травы. Трава. Ты собирай. Так. О. Так. Мне нужен еще камень. Оба-на! Так. Что нужно для кирки? 2 камушка. Как я найду здесь камушек? Нехорошие вы люди. Так. Техническая пауза. Так, мы продолжаем и собирать траву. Так. Как много всего интересного. Нифига. Что ж, побежали искать эту дурацкую траву. Ой, не траву, камень. Камень. Точно, мне нужен камень. Так, сосредоточился. Мне нужен камень. Ой, что это? Это деревце. Так. Ой, сколько всего. Ой, змея. Уходим. Это больно. Бью. О, мягко. Так, ладно, собираем дальше. А, нет, все, не надо. Да выходи отсюда. Так, игра что-то подтормозила. Ну да ладно. О, я нашел его. Камушек. Ура. Ой, еще какой-то ништячок. О, еще камушек. Так. О, еще камушек. Как я их не заметил. Так, ладно. Ой, что это? А, понял. И да. У меня есть кирка. Так. Мой чувак говорит, что... Ты куда побежал? Мой чувак говорит, что он голодный. Что ж... Ладно. Так. О, Флинт. Скрылся за пальмочкой. Так. Нужно сразу решить, где мы будем делать базу. Решено. Так, побежали наверх. О, заодно соберем с камушка какую-то прикольную фигнюшечку. О, и камушек. Все, база будет тут, на берегу. Так. Что нам надо для... О, сколько? Много так камней понадобится. Ничего. Сейчас добудем. Тык. О, вижу камень. Камень. Бей его. Да куда ты побежал? Бей. Тык. Так. Да. Fire Pit.
Так, place. О, вот сюда. Великолепно. Так, ясно, понятно. Собираем пока травы. Так, мне уже много травы. На одну ночь хватит. Так, все, ладно, хватит. Сделаем себе крабовую ловушечку. Оба. Что же с ней делать? И все? А, точно, туда еще. Так. Как бы... Ну... Ага. Сложно. Все, понял. Так, теперь надо похавать. Так. О, краб идет к ловушке и попался. Легко. Где краб? Они издеваются. Куда мой краб делся? Ладно, поедим. Ой, темнеет. Так, подходим к костру. Он у меня потухает, так что туда нужно подложить. Так. Ой, какой я нуб. Гори, ясно. Во, классно. Я же мог... Так. Стоп. Сюда. Посадим. Нет, не посадим. Вот здесь. Ты... Неинтересно. Так, это что? О, шишка. О. Так. Так. Как приготовить? Так, огонь потухает. Ой. Как подложить? Как в огонь подкладывать? Эй! Нет! Чего? Почему у меня не получается? Ого! Ого! О, кук! Ой, да! Поедим. И 65, 132, 177. Неплохо. Пережить бы эту ночь. Так. Ну, огонь вроде хорошо горит. Интересно. Там темно. Ой, не пойду туда. Там страшно. О, да, кстати. Вот сюда. Да.
посветлело. Вот сейвинг. Ну, игра так лагает, когда сейвится. Так, ладно. Пойду поищу хавки для крабки. Чего я сказал? О, золото. Что это такое? Так. Камешек, камешек, камешек. Что это? Нитр. Нитр. Так. Еще камешек. Ой, я понял, что нашел ямку для крабов. I'm so hungry. Слушай, да замолчи ты. О, так, инструменты. О, мачете, палочка нужна. Ничего, сейчас сделаем. Ой, выросла. Куда мы топор? Так, кьюб. Бим. Пом-пом-пом-пом. Эй. Пом-пом-пом-пом. Убей ты уже это дерево. Ура! Глупое создание. А где мои палки? Видно. Ладно, побежали. Стоп, понял, палки же это вот это. Да. Мачете. Мачете. Инвентарь заполнен. Так. Чего? Так, ладно, это вот так вот. И отходим. Краб ползет. Да. Так, один испугался, а другой ползет. Ползет. Ой, поймал. Офигеть. Ладно, пускай он там попрыгает пока. Ну, собрал я. Где мой краб? Так, что я хотел сделать? Точно. Ну, да, дроп. Хорошо. Теперь берем и мачетой. Всего. Круто. Так, теперь это можно... Да и не дроп. Так. Кук. Так, поедим. Все, делать все хавки. Теперь будем есть это. И есть это. И еще есть. А потом еще чуть-чуть поедим. И напоследок еще. Теперь за маму. Теперь за попугайчика, который обзывает меня вонючкой. Блин. Ладно. О, рафт. Стоп. Стоп. Вроде бы этим мачете можно срубать. Так, стоп. У нас мало времени. Думаете, я успею? Да не туда. Ага, ладно, не успею. Бежать к моему костру. Так, быстро это кьюб. И быстро нужно нарубить дерево. Так, бей. Да бей ты это дерево. Да дерево.
Так, подбираем. И уходим. Так, я разжег костер. Красиво горит. Так. Значит, подведем итоги. В этой серии мы сделали костер. И сделали вот все вот это добыли, вернее. О, да, поставить. Во. Так. О, и это еще посадить. Сидят. Да... Глупое создание. Так. Да, как посадить? А, понял, они только на земле сажают. Нет, сюда, да. Цель взять. Ну, ладно. Наверное, на этом мы будем заканчивать. Стоп, нет, нужно еще побегать вокруг костра. Стоп, прилив. Видели? Подвинулась вода. Так, ладно. До скорых встреч. И будем выживать вместе. Все, вот мой тоже герой вам говорит пока. Нет, прилив. Ладно, все, пока.